Какого? Здравствуйте! С вами Ирточка двадцать. Как вы могли видеть, я майнер. Я копал и только что я вылез, и передо мной остановилась вагонетка. Ну, это сегодняшний бах. Смотрите. И, да, как вы могли видеть в инфовидео, ну, вы поняли, что такое. Так. И сейчас я по-настоящему нахожусь в вагонетке. -а Смотрите же, как этот бах сделать. Необходимо сделать сначала вот так вот. И вот так. Поставить здесь две вагонетки. И опа. Габбл-стайл. Так, теперь э, становимся здесь. Делаем вот так вот. И делаем вот так вот. И мы находимся в вагонетке. Вы простите за небольшие звуки. Ну, если вам слышно, конечно. Ну, наверное. Ну, вы поняли это. Не пугайтесь, короче. И мы приступаем к следующему балу. Вот мы продолжаем. И сейчас я во время съемок этого же видео заметил один бах. То, что в любом случае, даже если я доведу стрелочку вот сюда, то факел поставится вот сюда. смотрите. Еще раз показываю. Видите? Это бах. Ну и мы, конечно же, приступаем к следующему баху. А, подождите, Дема, это не мой дом. Подождите, подождите, подождите. Опа. Это не мой дом. Там что-то вдалеке, очень далеко написано. Тебя посади в волшебную тюрьму за снимание сереба. Странно, чего это меня посадили? Блин, ну это похоже на мой дом. Но только тут какие-то алмазные блоки, их слишком много, и розы где-то. И освещение же такое же. Вообще-то это почти мой дом. Опа, чап Подождите, а так? А тут, а тут, а тут, а. тут ничего нету. Странно, странно. А ну-ка. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Закрываем дверь за собой. Опа, ча а мы с дома вышли. Круто, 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 круто. Круто. Вы видели небольшой фильм про то, как используют один непримечательный, непримечательный бах, которого сложно заметить. Ты то есть, простите, простите. Вот так вот строится. Вот так вот строится. Мы садимся в вагонетку, а выходим уже здесь. Да? Это была восьмая серия Бага в Майнкрафте. И я вам говорю, как во всех сериях, на этом мы закончим. Всем удачи, всем пока!